как председатель Центрального комитета, я хочу буквально тезисно вам в течение минуты-полторы дать информацию с тем, чтобы больше говорили те, кто непосредственно участвует в этом процессе, те, кто работает с администрацией, те, кто ведет переговоры. Могу только сказать, что 97 практически процентов собственности в горном металлургическом комплексе это уже не государственная, а акционерная, частная кооперативная и так далее. И поэтому у нас в Украине есть не только отечественные финансово-промышленные группы, которые владеют предприятием ГМК, но и транснациональные компании, такие как Лакшми Миттл, Русал, Евраз, другие структуры, которые вошли сюда как собственники отечественных наших предприятий. И можно было бы говорить о том, что в принципе социальный диалог – Возможен только тогда, когда есть э, нас слушает и слышит. И многие вопросы решаются, конечно, за столом переговоров и находятся взаимоприемлемые компромиссы по э, жизнедеятельности предприятия, жизнедеятельности трудового коллектива, по заключению коллективных договоров. Прежде чем сказать минуту о Басселор я могу сказать, что вы, наверное, все знаете длительная борьба нашего профсоюза за сохранение алюминиевого комбината Запорожского. Она увенчалась, будем говорить, успехом через протест, протестные акции. И вы знаете, что было Генеральной прокуратурой подано в суд на возврат алюминиевого комбината в собственность государства для последующей перепродажи владелец Русал Теребаска. Но вернули то останки. Практически сегодня там работает 600 человек пытается запустить назад уникальное производство, потому что всегда считалось и считается там, где производится алюминий в стране. Это высокотехнологическое производство. Мы боимся, чтобы такого же положения не случилось с Арселон Миттл, потому что те инвесторы обязательства, которые были утверждены Кабинетом Министров по договоре купли-продажи, по многим параметрам, или через договоренности, непонятные с фондом госимущества, или вообще игнорируется. Более того, закон о социальном диалоге, диалоге о коллективных договорах и соглашений, о том, что есть многие вопросы, которые должны приниматься совместно или по согласованию с профсоюзным комитетом, практически собственником и его представителем на предприятии игнорируется. Все вы прекрасно помните, когда 28 октября 2005 года публично на аукционе был продан один из самых крупнейших градообразующих предприятий, комбинат Криворастали, на котором, на котором в то время, на момент продажи высокорентабельного предприятия работало порядка 56 тысяч человек. Не так далеко то время, сегодня 2012 год, когда можно констатировать цифрами, фактами, примерами истинное лицо, скажем так, транснационального собственника, декларирующего себя социально направленного как такового. Почему я об этом говорю? Потому что самая главная задача сегодня у профсоюзов состоит не только в повышении уровня заработной платы и тех минимальных стандартов, которые определены сегодня у нас на Украине и прожиточного минимума, но и сохранение действующей численности. 56 тысяч на сегодняшний день уже меньше 30. Нам стало известно, что буквально в ближайшее время, это ближайшая пятилетка, до 2017 года собственникам планируется уменьшить численность до 12 600 человек. Из этих 12 600 человек 10 900 работников и из остальные это женщины, которые могут находиться в декретном отпуске. Подчеркиваю, при том же практически оборудование при минимальной автоматизации, механизации и новой техники, при том, что в одностороннем порядке на сегодняшний день, если быть более точным, где-то полтора года назад были пересмотрены в одностороннем порядке между фондом государственного имущества и собственником без согласования с трудовым коллективом, и я глубоко уверен, что и без согласования с Кабинетом министров были пересмотрены инвестиционные обязательства по ряду важнейших позиций, которые были в договоре купли-продажи.